этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Это караван ложных богов. Так они перевозят припас. Если перехватить его, груз нам бы очень пригодился. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квот. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квот. Thank you.
В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга.
Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось... В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квот. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов.
этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось победить Квотлов. В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось... В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось... Thank you.
этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не удалось... В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам не... В этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Это караван ложных богов. Так они перевозят припасы. Если перехватить его, груз нам бы очень пригодился. Несмотря на все наши усилия, нам... Thank you.
этих местах люди поклоняются ложному богу, известному под именем Цин. Возможно, вы о нем уже слышали. Да, он напал на нас из засады. Этот предмет лишил жизни величайшего генерала Мианы и моего лучшего друга. Сочувствую вам, Джакомо, но мы должны быть осторожны. Мы не можем обнаружить себя, пока не будем готовы. Если поспешим, Цин пошлет войска и прихлопнет нас, пока мы слабы. Несмотря на все наши усилия, нам... Вот, после таких мучений можно набирать в армию что хочешь. Все прокачанное. Все города дают подкрепление. А вот на эту территорию будет с 4 городов просто подкрепление. Так, остается только набрать армию и захватить вот это место, и потом спокойно поиграть здесь. А богиню Шок можно оставить на потом, или все-таки захватить. Попробую так.
Квотлы оказались слабым противником. Мы победили! Thank you.
Ну вот, теперь можно эту карту сыграть.